У нас сегодня недельный раздел чтения Лех Леха. Эта недельная глава пестрит рассказами о жизни и скитаниях Авраама, начиная с призыва Всевышнего к Аврааму, так сказать, сняться с якоря, покинуть насиженное место, куда привел Авраама его отец Терах. Вынужденное путешествие в Египет, спасаясь от голода, ситуация с фараоном, Сарой и Авраамом, Отделение двух семейств Лота и Авраама друг от друга. Пленение Лота вследствие местных войн. Нападение Авраама на захватчиков Лота и победа над ними. Встреча Авраама с Малхицедеком, Авимелех в синодальном переводе. Есть мнение, что на тот момент это был Шем. Ну, хотя Авимелех, ну, это к ним, это должность. И тут же первая десятина завет Бога к Аврааму, обещание от Него потомства и царей, старания Сары, попытки помочь Аврааму, ой, помочь Всевышнему в Его обещании, это рождение Ишмаэля со второй попытки, обещание Всевышнего о сыне именно от Сары, повеление обрезать все потомство Авраама на восьмой день, и в этот же день Авраам обрезается и обрезает весь мужской пол в своем доме. Каждая из этих ситуаций требует отдельного обсуждения. Глава очень такая насыщенная, обширная. Но для разбора этой главы мало времени, отведенного на чтение недельных глав. И даже времени, отведенного на проповедь. К этой главе мы вернемся через год, в следующем цикле, чтения Торы. Итак, я например, перечислил 10 пунктов, то у нас уйдет на это 10 лет. Это была шутка, можно смеяться. Сегодня я хочу взять до более знакомую нам тему. Авраам поверил лоту, и это вменилось ему в праведность. Всем знакомо, да? Это можно даже сказать как бы лозунг верующих людей. На базе этой реплики или описания заслуги про отца еврейского народа Авраама мы часто строим секрет нашего успеха. Но давайте разберемся, в чем секрет и в чем мы можем ошибаться. Предыдущая недельная глава Бытие Бытие 31 32 «И взял Тарах Авраама, сына своего, и Лота, сына Арана, внука своего, Исара, и Сарай, невестку свою, жену Авраама, сына своего, и вышли они с ними из Урказдим, чтобы идти на землю Кенаана. И дошли до Харана и поселились там. И было дней Тераха 200 лет и 5 лет. И умер Терах в Харане. Э -э, не вызывай дискомфорт, я читаю просто ну, с другого перевода, там имена. Все понимаете, о чем идет речь, да? То есть в синодальном это фара и так далее. И вот наша недельная глава начинается с первого стиха. «И сказал Господь Аврааму, иди с земли твоей и с родины твоей, и из дома отца твоего на землю, которую укажу тебе. И я сделаю тебя великим народом и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и быть тебе благословением. И благословляя, и благословлю я благословляющих тебя, а злословящих тебя прокляну. И благословятся будут тобою все племена земли». И пошел Авраам, как говорил ему Господь, и пошел с ним лод а Аврааму 70 лет и 5 лет при выходе его из Харана. Давайте предположим, что Авраам пробыл в Харане 5 лет до смерти своего отца. Обратите внимание, как Писание описывает дни жизни Траха 200 лет и 5 лет. Об Аврааме написано, и было ему 70 лет и 5 лет, да? Ну, давайте сделаем такое предположение смелое. Я не утверждаю, ну, но... однозначно он какое-то время там пробыл. Видите, что все выглядит не так, как на картинках, которые рисует нам наш мозг зачастую. Ну, в представлении, когда мы читаем Писание, ну, там слышали, э ну, какую-то информацию на данный момент, какую, и наш мозг пытается все это сопоставить в единую картину. Из этого часто как бы состоит наше понимание Писания, ну и как следствие мы строим свои действия. -то. Я часто слышу от своей супруги, это не в укор, это как свидетельство, и других людей такую мысль. Почему нам никто не сказал, что так будет, что будет война? Мы бы приняли меры. Это просто сетование. Вот мы верующие с 1999 -го года. Я помню много пророчеств нашего руководителя, что город будет разрушен, что завода «Азовсталь» не будет вообще. Посмотрите на Google-картах на Мариуполь и на и Вы видите, что все это произошло. Период, я так точно вам не скажу, но на мой взгляд, где-то, наверное, с года 2007, наверное, по 14. Ну, часто бывали такие как бы пророчества об одном и том же. И вот на что как бы сетуем мы часто? Если бы мы знали, где упадем, постелили бы соломки, да? Но пословица-пословица, это все очень хорошо, интересно мы оглядываемся назад и думаем, что могло бы быть по-другому, но все случилось, как случилось, и это обстоятельство. Знания у нас тогда были, нам сказали. Там, и мы говорим, Бог сказал Аврааму, еще там, я услышу, Бог мне скажет, я под козырек, есть, сэр, и вперед пойду. Друзья, давайте не обманываться, зачастую это не так в жизни, в реальности происходит. То есть те обстоятельства, что мы знали, что будет война и что будет с Мариуполем, никак на нас не повлияли. Мы не продали квартиру, не, не взяли эти деньги, не приехали, не купили в Одессе. Там возле оперного видел квартира продается за 900 тысяч долларов, хорошая такая. То есть обстоятельства нас выплюнули из Мариуполя. Хотя мы все слышали и вроде бы все знали. Но давайте будем честными. Даже если мы серьезно отнесемся к этим, вопрос, ну, к этим вещам, а это же ну, как пророчество, ну как мы смотрим обычно? Ну, ну да, что нам делать? У меня дом, у меня работа, у меня здесь якорь, у меня ну, как бы неплохая работа, там, перспектива, дети растут, там, учатся и так далее. Как вот так просто взять ни с того, ни с сего? Все это перечеркнуть и там куда-то сняться с якоря, так сказать это зачастую нам не под силу, поэтому обстоятельства, заметьте, они всегда нас двигают. Бытие, 12 глава, 5 стих. «И взял Авраам сарай жену свою, и Лота сына брата своего, и все их имущество, которое поимели, и души, что обрели в Харане, и вышли они, чтобы идти в землю Кенаана». То есть движимое имущество и души. Ну, мы можем пред... как бы предположить, что это там рабы, домочадцы, сторонники идей, люди, приобщенные к вере во Всевышнего, даже можно сказать ученики. Я не скажу вам, какое точное количество этой группы вышедших с Авраамом. У меня нет таких данных. Если у кого-то есть, поделитесь. Но то, что Авраам был однозначно уважаемым лидером в этом сообществе, которое ну, Писание называет «дом», «племя», как угодно, и это однозначно. Традиции и здравый смысл говорят нам, что это множество народов могло состоять из людей, попавших в дом Авраама по разным причинам, родственным, служебным и многим другим. Но нам сейчас интересна категория единомышленников и учеников. Итак, мы видим, что Авраам через обстоятельства, его непримиримость, э, ну, я тут перечисляю себе написал, его непримиримость с поклонничеством и царем Немродом, в том месте, где они находились изначально. Своим отцом и племянникам их имуществом вынужденно переселяются в Харан, где живут там пять лет. И после смерти отца, ставший самостоятельным и ответственным за дом, получает от Всевышнего повеления отправиться в путь. Давайте проведем параллель с любой другой общиной, с любым другим домом, так сказать, церковью, другим собранием единомышленников, ну вот, например, с вашей. Все начинается с одного человека, с руководителя, который услышал призыв и отправился в путь. Скитаться, трудиться, жертвовать собой, интересами своей семьи, трудиться и созидать общность, в котором люди, нуждающиеся в Боге, получают помощь, совет, поддержку и учение. Это можно назвать одним из терминов из Писания «родил». Знаком такой термин? Родить это не только участвовать в создании. Вот, например, мы читаем Брит Хадаша, да? Авраам родил кого? Исаака. Исаак родил кого? Якова. И так далее, далее, далее до Ишуа. да? А... То есть мужчина в принципе, ну как бы рождает женщина, мужчина участвует, ну как бы в родах, но вот, Центральная роль мужчины как главы, как дома, как руководителя, она именно вот, ну, сопоставляется с родами, это прямо написано в Писании. Но это не только таким образом участвовать в создании, но приобщать, воспитывать, создавать, объединять. Первое Коринфянам Равшауль говорит, «Ибо хотя у вас тысячи наставников во Христе, но немного отцов, я родил вас в Ишуа-Машиахе, благовествованием» я говорю не только поймите меня правильно что обстоятельства заставили авраама я ни в коем случае не пытаюсь принизить ну, его значимость это великий человек и великое дело сделано это уже как факт но я хочу указать нам за то что чтобы в нашем понимании мы не ошибались часто обстоятельства они как раз способствуют тому какому-то там продвижению там воли Божьей в нашей жизни и так далее потому что мы часто не готовы вот просто услышать и пойти сделать. Нет, нас иногда надо заставить, и мы на это обижаемся, в общем говорим, вот плохой там какой-то лидер или пастор, или раввин, или начальник на работе, и нас пытается к чему-то принуждать и заставлять. Конечно, за всеми этими обстоятельствами стоит Всевышний Царь, Творец неба и земли. Иакова 1,18 написано, «Восхотев, Он родил нас Словом истины, чтобы нам быть некоторым начатком Его создания». Я благодарю Всевышнего за возможность дать вам почву к размышлению, потому что время уже даже красное, его настолько мало. Дать какой-то толчок, чтобы, если кого-то где-то что-то зацепит, чтобы вы подумали, порылись, почитали, и сформировали себе еще более правильное мнение. Давайте встанем на ноги, закончим молитвой благодарственной. Благословен ты Господь наш Бог, Царь Вселенной, который дал нам истинную Тору и насадил среди нас вечную жизнь. Благословен ты Господь, дающий Тору.